Марія Яремчук. Я відчуваю свого глядача, і я приблизно знаю, коли я подобаюсь, коли я не подобаюсь. В будь-якому випадку, от, коли я працюю щиро, це зразу відчуває глядач. Вона впевнено тримається на сцені. Борьба буде дуже напряжена. Кирило здивував на минулому ефірі, і він може це зробити знову, а народу це подобається. Наскільки я чула, що дійсно більше голосують дівчата, тому Кирило є явна перевага в цьому. Підбір репертуару найважливіший критерій зараз. Від пісні залежить все. Марія в розпачі на репетиції світовий хід з Титаніка ніяк не підкорюється їй. Коли мені не подобається пісня, або вона не моя. Я не можу на 100% відкритися в ній, тому що я, як в якихось рамках, тут е, вже треба всі компоненти. Успіху скласти в одне. Тобто треба і заспівати, і енергетично віддати, ну, віддати все. І не знаю, зачепити глядача за щось живе, От, щоб це все разом вкупі дало якісний результат. between По-моему, просто превосходный подарок на столетие легендарного рейса суперлайнера «Титаник». Еще одна конфета. Отлично. Спасибо, сладкоежка. Сделана Мария Еремчук. Мария, я подозреваю, что даже если бы сейчас из пучины морской снова вынырнул «Титаник», он пошел бы до дно, потому что накрыло бы его волной и зрительских слез, которые часто вызвала своим выступлением это слезы радости и счастья. В свое время Селин Дион стала известна во всем мире именно благодаря этой песне «My heart will go on». Как ты считаешь, вот сейчас зрительские голоса удвоятся, утроятся или станет их в сто раз больше после того, как ты вышла и фантастически здорово спела здесь этот легендарный хит на нашей сцене? Я не знаю, как будет с голосами, но я спевала про вечное кохание. Я думаю, каждый мечтает. Думає про кохання, хоче зустріти його. я власне цю пісню хочу присвятити коханню мами і тату. Це дуже схожі історії. Господа тренери. На этой сцене артистка Мария Еремчук представила в разных образах. Это была и задорная жизнерадостная буковинка, и вот такая глубокая, серьезная лирическая артистка. Ваше мнение, авторитарное мнение, авторитетное вернее, какой образ Марии больше подходит? Вот начнем со смеющегося Александра. Я взагалі тренер, я в, в конце Хорошо, тогда с Валерием. Класс, 1-0, Даманский! Мне очень нравится Машенька, мне нравится, как она поет. Uh, у нее есть uh, все для того, чтобы стать uh, большой артисткой, звездой настоящей. Uh, у нее потрясающая внешность. И самое главное, у нее очень хорошее нутро. Опять, несмотря на свой юный возраст, я уже это, по-моему, и говорила: что как, он, как ей удается так глубоко чувствовать и переживать. Вот это мне в тебе очень нравится. Но. Мне показалось вокально сегодня было не все безупречно. Вот. Ну, так честно, да? Бывало лучше. Но все равно ты молодец. Я тебя поддерживаю. Думаю, что и зрители поддержат тоже. Диана, а что было для вас больше в этой песне? Волнение человеческого или артистизма? Мария. А я видела, как машинка с собой справлялась. Она пыталась не заплакать пару раз, когда пела. Это, конечно, дорогого стоит. Это такие бойцовские качества. Это невозможно. Просто когда уже попал на эту эмоцию, это просто, ну, дальше слезы, слезы. А как вам удалось вот так вот себя опять взять в руки и вырулить на эту кульминацию? Это классно, очень, Маш. Вы растете, вы взрослеете с каждым эфиром. И, разумеется, огромное спа спасибо вашим родителям за это. Потому что, вам, потому что они вам дают, конечно же, вот эту силу, да, и вот эту глубину, которую которую мы вот сегодня наблюдали. И вообще я хочу сказать, что вот с момента выступления Иларии вот мы видим таких глубоких артистов и такой глубокий эфир, которого не было до, вот до этого воскресенья. Вот так. Спасибо, Диана. Олег, мы видели со всей страной, как вы прослезились на номере Назара Савко. Сейчас вам хочется плакать вместе с Машей Еремчук? Ну мені Титанік, звичайно, дуже шкода. Жаль, Титанік. Ну я хочу, я хочу, хочу, ну так авторитарно-тоталітарно заявити, що Марічко, ну от це французи, французи кажуть, є такий вислів бет до сцен. Ну так воно, я, щоб перекладати на українську мову не дуже гарно, але я перекладу це тварина сцени. Тобто, але в гарному розумінні ви. Тваринно, нутром відчуваєте сцену, и вы можете породжувати образ. И вот, когда вот так встали, вот так встали, и я відчув, что за вами вітаю образ э, Дикаприя Каприа. Сзади он <свист> ну, Туриченко ну, в бассейне, да? Туриченко... <свист> а, это <свист> вы потопили в бассейне. <свист> <свист> так там холодная вода была. И, <свист> ну, теперь мы не знаем, кто выжил в этом спарринге. Вот, но, но я вам желаю победы. Действительно, вы, вы молодцы. Спасибо. Кирилл Туриченко и Мария Еремчук. Александр Панарев, в вашей команде два артиста, которые так вот незримо связаны, в том числе на этой сцене, своими двумя номерами. это драма в исполнении Марии и поможет в финале? В полуфинале? Э, ну я, во-первых, по встану, потому что девушка. Э, и хочу бы сказать ну, такие слова, которые, возможно, не сказал раньше. Ну, хочу відкрити вам таємницю. Марічка тільки прилетіла фактично з літака, і вона тепер стане представницею України на... в юрмалі. Це перше. А друге я хотів сказати, що вона дійсно, ну, дійсно трішечки підірвала собі зв'язки, і це є проблеми я розумію, чому ти так. Переживала з цього приводу на сцені, хоча я не побачив жодного моменту, майже жодного моменту, це наші з тобою будуть потім питання. Ти заспівала це досконало. Ти заспівала це відверто, щиро, від серця. І знаєш, от в моїй команді дійсно багато виконавців, за якими шкоду, які ну, пішли, тому що так сталося. Я очень не хотел бы, чтобы ты шла. потому что, если бы я был на месте твоего батька, я бы писался тобой. Спасибо. Несмотря на то, что Мария Еремчук будет единственной вокалисткой из нашей страны, которая будет бороться за честь нашей страны на международном конкурсе, который называется «Новая волна», я напомню, что это шоу, это жестокое шоу называется «Голос страны». И судьба Марии на голосе страны зависит не только от ее тренера, не только от его решения, но в первую очередь от зрительского голосования. Звоните 0900-102-820 или отправляйте смс числом 20 на короткий номер 9969. Мария Еремчук.